Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна и хорошей доброй песни. Здравствуйте. Сегодня в эфире программа по письмам. Мы получили очень много писем, внимательно со всеми ознакомились. И самое интересное мы хотим сегодня вам представить. Ну, писем приходит много на ОТВ, и, конечно же, в них душа. Вот одно такое письмо. Здравствуйте, уважаемая передача «В гостях у Митрофановны». Я обращаюсь к вам с просьбой поздравить с Днем Учителя моего классного руководителя Прохаеву Валентину Павловну. В данный момент она проживает в селе Миасское, хотя сама она из Курганской области, село Белоярское. Мне хотелось бы ей сделать низкий поклон и поднять настроение какой-нибудь веселой песни в исполнении Нины Марченко. Это письмо написала Надежда Котенкова из поселка Кременкуль. И вот таких несколько писем. Вот письмо из города Еманжелинск, Челябинской области, от Манько Екатерины Ивановны. Она пишет: «Через вашу передачу «Искры камина» просим поздравить с Днем Учителя нашу любимую учительницу Шкербову Марию Владимировну и пожелать ей крепкого здоровья и долголетия». И тоже просьба исполнить песню «Ветка сирени» в исполнении Нины Марченко. Одинокая ветка сирени, у тебя на столе стояла. Это день твоего рождения. Мы с тобой вдвоем встречались. А вот письмо от Агаповой Ларисы Васильевны из города Снежинск, Челябинской области. Она пишет: «Я бы хотела рассказать о Галине Александровне Кизимовой, проживающей в селе Петропавловка Кусинского района. Вот она-то действительно фанатка вашей передачи. Сколько раз ездила на концерты Холиных, даже сфотографировалась с ними. Но я не хочу писать об этом. 27 октября у Галины Александровны юбилей, исполняется 65 лет. Очень хочется ее поздравить с днем рождения через вашу передачу, потому что мы ее боготворим. Она очень добрая, отзывчивая, веселая, никогда не унывающая женщина».
Еще одно письмо от Тепляковых, Челябинская область, село Петропавловка. 19 сентября исполняется 70 лет Фоменко Михаилу Ивановичу. Он очень любит вашу передачу, поет и пляшет под вашу музыку. Он очень энергичный, интересный, веселый, общительный человек. И еще одно письмо. Поздравляем родителей Лушникова Анатолия Алексеевича и Полину Александровну 60-летием совместной жизни. И просим исполнить какую-нибудь песню Виктора Холина. Семья Колчановых, Лушниковых, Горбуновых, Варницкий район, село Бородиновка. И для вас поет Виктор Холин. Ходил по свету, колесил я много лет, да счастья так и не нашел. Детишек нет, жены вам тоже, вам щемнет, и на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, ногами шар земной крутил, что было сел, да только в сердце свою первую любовь всегда носил. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет. В этом доме калина, да я никак все туда не дойду. Живет, в этом доме калина, да я никак все туда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел, и от тебя все ждал письма, а друг соврал, что я другую там нашел, и ты поверила в слова. Я столько лет тебя пытался позабыть, бежал по свету, как чумной, не чуя ног, но разлюбить тебя, родная, разлюбить так и не смог, так и не смог. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, живет. В этом доме калина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме калина, да я никак все туда не дойду. На голове полным-полно волос седых, да кружит злое воронье. И дал я женщин умных, сильных, молодых, да не похожих на нее. Промчались годы молодые, но и пусть, и наше счастье еще будет впереди. А я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, живет. В этом доме калина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме калина, да я никак все туда не дойду. Вот это письмо пришло из Нагайбакского района, поселок Остроленский. Здесь пишут: «Здравствуйте, уважаемые ведущие передачи «Искры камина». В этом году справляют юбилей самые дорогие для нас люди. Мама Типтеева Ольга Петровна и сестренка Ишменева Галина Андреевна. Мы их очень любим, желаем крепкого здоровья. Просим вас, чтобы для юбиляров прозвучала песня в исполнении Татьяны Пермяковой». Еще одно письмо. Глебова Е.Н., село Октябрьская, улица Кирова и так дальше. Вот я сразу смущаюсь, когда пишут только инициалы. Друзья, напишите полностью имя, фамилия, отчество. Нам удобнее с вами общаться через телевизионную камеру. Читаю. Здравствуйте. Очень просим поздравить нашу дорогую мамочку Малясову Тамару Сергеевну из деревни Зуевка Октябрьского района Челябинской области с юбилеем. 75 лет. Исполняется 22 октября. И просим поставить, если это возможно, песню Татьяны Пермяковой «Мама, мамочка». Или другую хорошую песню. Наша мамочка очень добрая, заботливая, внимательная. Мы ее
очень любим и желаем ей крепкого здоровья и долгих лет жизни. И вот еще одно письмо пришло с просьбой послушать песню в исполнении Татьяны Пермяковой. Ее написала кочерга Лидия Андреевна из города Миасса. Для вас поет Татьяна Пермякова «Мама, мамочка». Как жаль, что наши дни летят, увы, с безумной скоростью. Нельзя перелистать назад страницы этой повести порой, меняя города, несет судьба упрямая, но мы и опять спешим туда, где будем рядом с мамою. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Как жаль, что нежные слова вновь будут недосказаны, но все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Ценить мы будем каждый миг и встречи ждать с волнением. У нас с тобою на двоих одно сердце биение. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Мама, мамочка. Вот это письмо пришло с Восточно-Казахстанской области, город Шемонаиха. Ну, с Казахстана это мои земляки, мне всегда приятно. И они всегда интересно пишут. Ты уже зачитай поподробнее, пожалуйста. Они пишут: люблю русские и украинские песни. Каждую субботу слушаю «Искры камина». Почти все песни выучила наизусть, пою их вместе с вами. Они создают праздничный настрой, восхищают. Для меня это как оздоравливающий заряд. Таблетка. Они вдохновляют меня, и я пишу сама стихи, и на них придумываю мелодии и пою. И вот здесь стихи, я не буду их зачитывать, они очень интересны, но здесь достаточно много. Дорогие друзья, нам всегда приятно получать письма с откровениями, стихами, сочиненными самими корреспондентами. Мы всегда будем на наших передачах отмечать такие письма, будем высылать диски с песнями нашего клуба, областного клуба гармонистов. Допустим, вот такой вот диск мы уже высылаем автору этого письма. Здесь песни с концерта памяти Виталия Абрамовича Вольфовича «Искры камина». А вот этот диск, это видеодиск, это концерт в Кременкуле фестиваля, который прошел в августе месяце. Здесь все исполнители из Москвы, из Санкт-Петербурга, из Перми, из Новосибирска. Поэтому мы с удовольствием авторам вот этого письма высылаем вот эти диски. И вот еще одно письмо, которое пришло из Челябинска от Серебряковой Ларисы Васильевны. Я вас благодарю за поздравления моих родственников и друзей, которые прошло 1 октября 2016 года, в день празднования Дня пожилого человека. Это было очень приятно, как родственникам, так и мне. То есть вот люди поблагодарили за то, что мы уже включили их просьбу в программу.
И я думаю, что вот это письмо тоже нужно отметить Давайте подарком, отменим, потому что это уже отметим. второе письмо от этого автора. И вот Серебряковой Ларисе Васильевне мы высылаем тоже 2 диска. Один из них это ансамбль Митрофановна. И вот еще... Это вот последний диск, который вышел буквально недавно. Называется он «Отшумела зеленая масть». Здесь все новые песни Митрофановны. Очень хороший звук и очень красивые песни. И тоже аудиодиск памяти музыканта. Называется диск памяти Виталия Абрамовича Вольфовича. Здесь все исполнители этого концерта. Вот это письмо пришло из города Карталы, поселок Локомотивный. Написала Ильина Татьяна Григорьевна. Она пишет: «Я не перестаю удивляться, как правильно у вас построена программа «Искры камина». Весь репертуар подобран в соответствии с желаниями тех людей, которые просят исполнить ту или иную песню. Посмотрев передачу, хочется не только петь, но и жить, улыбаться и веселиться». И еще одно письмо. В начале ноября у нашего любимого ансамбля «Уральская рябинушка» из города Миаса творческий юбилей. Хотелось бы еще раз посмотреть сюжет, снятый вашей программой 10-15 года, и услышать в их исполнении нашу песню. Вообще, очень приятно получать такие письма и ставить снятые сюжеты. Потому что такие хоровые коллективы, которые, как из Миаса, надо их поддерживать. И мы с удовольствием поздравляем вас с юбилеем. И мы нашли в архивах вашу песню и с удовольствием ее включаем. А над речкой, понад полем ветер молодой поклонился хлебом, солью празднику долой. Как вино в простых ромашек песня хороша, и гуляет нараспашку русская душа. Гуляй, Россия, гуляй красиво, а мне по сердцу характер твой. Кому на зависть, кому на диван. Гуляй, Россия, гуляй и пой. Кому на зависть, кому на диван. Гуляй, Россия, гуляй и пой. Щедрый стол накрыт богато, удали размах, и парит душа крылата на 7 ветрах. Всем друзьям тут хватит места, некогда тужить. Будем вместе, будут песни, значит будем жить. Гуляй, Россия, гуляй красиво, а мне по сердцу характер твой. Кому на зависть, кому на диван. Гуляй, Россия, гуляй и пой. Кому на зависть, кому на диван. Гуляй, Россия, гуляй и пой. Вот пришло письмо, пишет вам Самарина Татьяна Викторовна из города Челябинска. У нашей любимой мамочки, Потаповой Натальи Георгиевны, проживающей в поселке Рымнинском Брединского района, 4 октября был юбилей, 60-летие. И мы, бабушка, муж, дети и внуки, хотели бы ее поздравить через вашу передачу. Песней Натальи Реневой «Одолжила». После ветреной зимы, после вьюги, я взяла тебя взаймы у подруги я тебя одолжила, и головушку твою закружила. Обещала, что верну непременно, но со мной произошла перемена. Одолжила твою голову скружила, и вернуть тебя вложилась, но со мной беда случилась, я сама в тебя влюбилась, и забыла, что тебя я одолжила.
Взяла тебя взаймы на неделю, а 7 дней давным-давно пролетели. Раньше, помню, я долги возвращала, а с тобой забыла, что обещала. А с тобой забыла я все на свете. Как вернуть теперь тебя, кто ответит? Одолжила твою голову скружила, и вернуть тебя вложилась. Но со мной беда случилась, но со мной беда случилась. Я сама в тебя влюбилась, я влюбилась и забыла, что тебя я одолжила. Группа пенсионеров села Миасское Красноармейского района «Калейдоскоп» поздравляет своих коллег октябрьских именинников. Надоршину Таисию, Орехову Галину, Григорьеву Наталью, Фахруддинову Татьяну с днем рождения, желают им здоровья, активного долголетия и просят исполнить для них хорошую песню. Руководитель Зоя Ивановна Соколова. Еще одно письмо. Уважаемая передача «Искры камина», мы, Совет ветеранов администрации Калининского района, всегда с теплотой и любовью смотрим вашу душевную передачу. Благодарны вам за продолжение мастерски зажженной искры Виталия Абрамовича Вольфовича. Светлая ему память, вам длинной творческого пути. Хотим поздравить через вашу программу нашего председателя Совета ветеранов Быкову Валентину Михайловну. 12 октября она отметила 70-летний юбилей. Спасибо, дорогие друзья, вам за эти письма. И в заключении передачи мы включаем песню «Вы любите гармонь». Но мы с вами на этом прощаемся. Пишите нам письма, мы с удовольствием их прочтем. Адрес очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». Я с гармошкой по жизни иду, мне не в сгодах она помогает. Как умею, народ веселю, как умею, пою и играю. Если спросят хоть шутку меня, почему же года вас не старят? И я очень серьезно сейчас этой песней вам здесь отвечаю. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Редко слышишь гармошку теперь, все с собою забила эстрада. Но для русского сердца, поверь, звук гармонии, любовь и отрада. Как же мы оскудели душой, не нужны нам сердечные песни, а веселый лихой перепляс. Без гармошки не спляшешь, хоть тресни, точно. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. С каждым годом сложнее нам жить, нет ни дня без каких-то напастей. Умирает в России гармонь,
молчаливым согласием власти, чтоб истоков своих и не забыть, чтоб в деревне гармошки играли, надо русские песни любить, петь их в радости, петь их в печали. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет друг гармонь, как рукою болезни снимет. Только кнопочки тронь, запоет друг гармонь, как рукою болезни снимет.